Ну что, друзья, продолжаем переделку нашего камина. Доклеиваем декоративные панели со всех сторон. Дверцы с внутренней стороны я решила покрасить в серый цвет, чтобы они гармонировали с нашими кирпичиками. Когда краска высохнет, я дверцы прикручиваю на место и уже потом крашу и навесы в серый цвет. А края, где были старые отверстия, я заклеила кромочной лентой.
Далее на столешницу устанавливаем навесы и отмечаем места крепления на камине. И окончательно уже прикручиваем саму столешницу. Под столешницей у меня будет большая полочка для бокалов и посуды, а за дверцами я сделала несколько полочек для вина и шампанского. Ну что, друзья, наша большая переделка закончилась. Теперь можно декорировать наш замечательный камин дополнительными элементами. Я очень довольна своей работой. По-моему, все, что я задумала, у меня получилось. Скажите, а вам понравилась такая идея переделки камина? Обязательно напишите в комментариях свое мнение. И не забудьте после просмотра поставить лайк. А кто еще не подписался на мой канал, обязательно подписывайтесь. Всем пока-пока и до следующих видео.